Привет всем! Вот хочу показать элементы на домашние тапочки, типа сапожки. Вяжем 4 воздушные петли. Раз, два, три, 4. Замыкаем в кольцо. Вяжем 3 воздушные петли. Делаем двойной накид в серединку. Провязываем столбик с 2 накидами. И вяжем такие 18 столбиков. Воздушные петли, вот эти, это считается как один столбик. 3, 4. И продолжаем дальше. Вот такой элемент получается. Продолжаем вязать. Берем накид между столбиками, вытягиваем второй, третий, это попкорн, протягиваем, фиксируем, 1 воздушная петля между всеми элементами, 1 воздушная петля, накид, вытаскиваем, накид, 2, 3. Воздушная петля. Контролируем себя, чтобы было 18 элементов. Вяжем дальше. Продолжаем вязать дальше. Вот такой элемент получается. Теперь берем другую ниточку. Можно продолжать той же, это на усмотрение каждого. Делаем 2 воздушные петли. Накид. Провязываем столбик. Я извиняюсь, камера немножко может. Так, вяжем. Это получается у нас 3 столбика будут с одной вершиной. Фиксируем. 2 воздушные петли между каждым элементом. 1 столбик. Второй столбик. Третий столбик. Все петли на крючке провязываем вместе. 2 воздушные петли. Так, продолжаем. Один столбик. Второй столбик. Третий столбик. Провязываем. 2 воздушные петли. Продолжаем до конца. Вот получается такой элемент. Продолжаем вязать. Я беру еще одну ниточку. Провязываю 3 столбика с одним накидом. Воздушные петли считаются как один столбик. 3 столбика между элементами.
Здесь вяжем 2, я уже связала. Третий. Четвертый. Пятый. 5 столбиком с одним накидом. Продолжаем дальше. 1, 2, 3. Три столбика с одним накидом. И еще раз. 3 столбика с одним накидом. Два, три. Теперь вяжем 5 столбиков с одним накидом. Раз, два, три. Четыре, пять. Так продолжаем. 5, 3, 3, 5, 3, 3, 5. Вяжем до конца. Пятый ряд вяжем столбики без накида в каждый столбик с накидом. Столбики, где 5, в третий средний столбик вяжем 3 столбика без накида. 2, 3. Дальше продолжаем по одному. Опять третий столбик вяжем 3 столбика без накида. Так продолжаем до конца. Вот какой элемент получается. Потом их сшиваем и приятно носим тапочки. Всем спасибо за внимание. Всем пока.